По святям России, Калинин Вадим, тоже активный участник российского движения, в одной из своих статей написал следующее. Он проанализировал там за 15 лет экологическое образование и высказал такую мысль. Но они говорили в самом начале, я полностью согласен, что если проанализировать, провести анализ экологического образования, то можно сделать вывод о его полной неэффективности и полном отсутствии влияния или закономерности улучшения экологического образования улучшения экологической ситуации в государстве никакой закономерности, зависимости нет, и все усилия, в общем-то, пустуют. Значит, за это время прошло много, не, после этого прошло много времени, и мы много думали, как и что сделать. Я хочу высказать следующее предложение. Проанализировав все программы, которые были, мы пришли к выводу, что ну, тут имеет значение еще вопрос, о, как оценивать экологическую освиту, то есть в каких случаях воспитание культуру Результативность достаточно сложно оценить. Тем не менее, вот у нас есть такое предложение. Значит, все программы, которые реализуются, как мне представляется, можно разделить на две подгруппы. Первая подгруппа – это экологическое образование, радиообразование. И вторая подгруппа – это экологические программы или экологическое образование, которые в конечном итоге имеют направленность именно на улучшение ситуации, которая сложилась. Либо с точки зрения морально-нравственной, либо конкретно природоохрана. В чем разница и как это определить? Привожу конкретный пример. Значит, на протяжении многих лет, уже лет десяти, например, в системе образования станции натуралистов, которые есть в Украине, есть программа, называется «Чемоси заповедов». Ну, кто-то, может быть, слышал о ней и Значит, если вы спросите у нас, в нашем городе, области, в управлении экологии, городском, в любом, знают ли они об этой программе, и куда девается информация, которую находят дети, пишут работы и так далее, никто и слова не скажет. То есть они никогда об этом не слышали, ничего об этом не знают, и работа, выполненная детьми и учителями, может быть, она имеет какой-то там интерес, она, ну, во-первых, никому, наверное, не нужна, а во-вторых, она не востребована. Получается, возникает вопрос, а имеет ли такая работа никому не нужная вообще образовательный, воспитательный эффект? Для детей. И, Я вот, выскажу свое и мнение, что нет, не имеет. Поэтому отрицательная у меня предложение конкретное вот какое. Часть программ, основную часть программ, как бюджетные, так и неформальные, все-таки делать между ведомствами. Это первое. А? То есть должны быть ведомства, которые заинтересованы. Если есть программы, например, к чему чьей мысли то программа должна проходить через два ведомства, управление культурой и управление экологией на всех уровнях. И на каждом уровне должен быть пересечение, где каждое из этих управлений несет какой-то свой уровень ответственности за результаты, за ту информацию и участвует непосредственно в реализации. Это первое предложение. Первое, это межведомственное. Я считаю, что очень важно. У нас программы, которые мы реализовывали совместно с ведомствами, это были самые результативные программы, когда были все заинтересованы. И второе, да, у нас есть какие-то организации бюджетные, которые как бы должны этим заниматься. Но пока у нас в Запорожье была соответствующая организация бюджетная, экологический центр экологического проведения туризма, которая координировала, объединяла всю эту деятельность, был какой-то, были программы, был результат. Как только в данном населенном пункте, если в нем нет какой-то координирующей организации, которая государство в том числе уполномачивает выполнять эти функции, или Центр устойчивого развития, или Центр экологического там, образования школьников и так далее, ну, которая действительно не станция натуралистов, которая формально советского, еще системы Советского Союза, которые работает на галочке, сколько детей приняло участие и так далее, но их не волнует ни воспитательный эффект, ни образовательный, ни природоохранный и так далее. Так вот, я считаю, что второй обязательный элемент – это наличие структуры, которая отвечает за непосредственно внедрение всех этих программ в систему как формального, так и неформального образования. В большинстве городов, там, районных центров, да, подобных центров, подобных структур нет. Поэтому я думаю, что в ближайшее время ждать системных последовательных действий в этом, в этом направлении тоже вряд ли возможно. Я автор проекта «Артуризм», который идет уже 15 лет. Наша задача – профессиональные художники находят депрессивные районы Украины и города и Одессы и Одесской области. А несмотря на то, что они якобы депрессивные, это очень красивые места. В течение 15 лет мы ездим, пишем картины, открываем эти места. Вот эта красная коса, забытая рыбацкая деревенька, которая мы смогли поднять имидж для того, что вот они нас приглашают бесплатно. Приезжайте, только пишите картины, потому что мы выставляем их. Сейчас у нас он превратился последние пять лет, благодаря только спонсорам, которых я нахожу, международный проект. Пять стран участвуют пять лет в наших проектах. Это Польша, Хорватия, Черногория, Германия. Работы, которые создаются здесь выставляется во всех выставочных залах Европы. В то же время это поднимает и внутренний, и внешний туризм. Это поднимает имидж нашего Одесской области. У нас есть и детские программы. Мы сотрудничаем с Малой Академией Я Наук. Выбачьте, какие пропозиции, до... пропозиции, чтобы вот такая программа, она делается только за счет спонсоров. Хотелось бы, чтобы это как пилотный проект прошло бы в какой-то государственной программе. Хотя я вот той же Акимовой писала перед Евро. Хотела, чтобы она вошла. Но никаких ответов не было. Я считаю, что это и образовательная, и просветительская. И в общем, много многоуровневая программа. Я вам передам этот... Я в очередной раз хочу напомнить в этом разделе, что мы должны сосредоточиться на чем-то. Мы понимаем, что не будет сейчас государства. От завтра пришел человек, стал президентом, который хочет сделать все хорошо в государстве. Нету и не будет в ближайшее время у государства денег на создание каких-то структур новых. Тем более там замена натуралистическим центром и так далее. В очередной раз. С моей, с моей точки зрения, мы бы выполнили миссию свою все У нас у всех есть наработки и научные, и просветительские. Создание, условно говоря, виртуальной библиотеки. То есть создание, опять же, вот того электронного ресурса, который может быть доступен, чем дальше, тем большему количеству людей. На самом деле, у нас сейчас, я не знаю, знаете ли вы, все, во всех районных библиотеках даже ну, во многих сельсках, вот в Николаевской области, есть доступ к интернету. Понимаете, когда говорят, что вот там у нас ни у кого нету, есть. И очень много, особенно подавляющее большинство молодежи, они умеют пользоваться интернетом. Но на сегодня взять информацию, та, которая накоплена и государственными структурами, и научными, и общественными, нигде. И вот наша задача, наша миссия, вот опять же в этот документ, ну я постараюсь сформулировать, и э, включить вот этот вот раздел. Это будет намного дешевле, чем создавать какие-то структуры где-то там в областях и так далее. Я предлагаю сосредоточиться на таком направлении. Есть День миссего самоуправления. Не знаю, кто как его святковал, но я колись, будучи депутатом, сказал, что это День местного самоуправства. Чим дуже міський голова був заперечений, значить, я хочу сказати, що в цьому звіті, я так подивився, значить, проблеми місцевого самоврядування вимагають висвітлення. І якраз, може, навіть і в плані цієї екологічної освіти, в тому числі. У ну, нас є міністр освіти, ну, може йому треба запропонувати, щоб він був і. Чи окремого міністра, міністра екологічної освіти, ну, табачника і ще табачника якогось. А, а якщо серйозно підійти, то якраз місцеве самоврядування сьогодні, будемо казати так, проблема його вирішення в багатьох випадках це буде та ниточка, за яку можна витягнути цю проблему. Значить, відсутність. Державного контролю за місцевим самоврядуванням, відсутність державних програм якраз на, місцевих, на місцевому рівні дозволяє творити всі безчеці.